Друзі, зазвичай у цей час ми говоримо про здоров'я, але ми так скучили з нашим другом мандрівником Дмитром Комаровим, що вирішили його запросити в гості. Діма, вітаємо тебе у студії сніданку. Привіт, привіт, друзі. Я просто чому я сховався в цій рослинці? Тющин язик. Тющин язик. ні, ну це справді це мексиканська рослина. А Діма, ви ж знаєте, він нас мандрував останній час. Дем розкажи, будь ласка, Мексикою. Люда, які в тебе асоціації з Мексикою? Скажи, будь ласка. Ну, текіла, кактуси. О, текіла, кактус більше <рес> <дуже рес> нічого, да? ні. Ну, до речі, е, кактус дуже важливий для Мексики, наскільки я знаю. Він навіть зображений на, на прапорі країни. Угу. Е, і, і у нас навіть ми підготували невеличкий матеріал стосовно цього, адже м, кактуси дуже вони дуже корисні і в медицині только це не так і в медицині ці е, е, колючі. <laughs> Эти колючие растения, они очень полезны и востребованы. Поэтому давайте подымемся наш материал с кислом оттего. Давайте. А ты додашь потом. Конечно, я очень много буду угу. добавить У світі існує більше двох тисяч видів кактусів, а їхнє застосування у медицині було відомо ще з часів ацтеків. Найкорисніший з усіх опунція. Саме цей кактус багатий на кальцій і калії. Настоянки з листя опунції сприяють виведенню жирів з організму, зменшують рівень цукру і холестерину в крові. А спиртові настоянки зі стеблин опунції швидко знімуть болі в суглобах і м'язах. з м'якоті цієї рослини можна використовувати в масках для обличчя. Клінічно доведено екстракт опунції уповільнює старіння шкіри та розгладжує зморшки. А відвар зі стебл опунції не лише відновлює ламке тьмяне волосся, а й живить шкіру голови. І нарешті ми розвіємо міф. Жоден із усіх видів кактусів не знижує шкоду від випромінювання комп'ютера. Учені довели ці рослини не мають такої властивості. Кактусы. Это не только ценный мех, но и 2-3 килограмма тыкилы, тыкилы и колючек. А что еще про кактусы можно вам рассказать? На самом деле очень популярны в Мексике так называемые галлюциногенные кактусы. Это, это в принципе это наркотики в принципе, но просто очень многие мексиканцы верят в то, что болезни они на самом деле психосоматические идут из головы, поэтому нужно просто расслабиться. Поэтому там есть целые сборы шаманов, когда их тысячи собираются но вот ты, в ты той пустыне. Нет, конечно, я не по наркотикам. Молодец, вот но... Дима Комаров, молодец. А давайте сейчас не... подумаемся на улочки анонс э, программы «Свит на яка э, цієї неділі об 11.20. Да, об 11.00. об 11.00. На один Що побачимо? Давайте подивимось. Небольшой уютный городок, который больше напоминает европейский, чем латиноамериканский. Именно в честь этого места назвали легендарный мексиканский 38-градусный напиток текила. В этом месте текилу в буквальном смысле культивируют, потому что отели и магазины, булочные и закусочные, супермаркеты и парикмахерские все называются именем текила. Продается вот в таких пятилитровых баклажках. Хотя любимый алкоголь у латиноамериканских Мачо и Мариачи тут можно пить в неограниченных количествах и совершенно бесплатно. Попробуй еще одну. О, господи, третью попробовать! Хорошее утро, однако, у нас. Для того, чтобы узнать, как делают текилу, лучше всего с утра пораньше отправиться в окрестности города Техила, где главный горячий напиток Мексики делают традиционными методами. Мы соберем урожай. Контролируйте меня. Таких балбесов, работников без контроля оставлять, так переведут все кактусы просто зря. Загрузим целую машину голубой агавы, из которой и делают текилу. Ох, и тяжелые же эти текильные ананасы, друзья, скажу я вам. И получим лучшую в мире текилу по технологиям мексиканских прадедушек. Вы действительно продолжаете использовать вот такой первобытный метод? Конечно. Так лучше сохраняется вкус агавы, и текила получается вкуснее. И станем свидетелями настоящего бунта одного из сотрудников. <свят> Иногда даже вот на таком производстве такие нам получаются забастовки. Вот сейчас забастовка уросла. Он устал, он 7 часов сегодня работает и дальше идти. Отказывается. И все для того, чтобы проверить, правильно ли у нас говорят: лизнул, выпил, куснул. Ага. Подробности нашей экспедиции. В воскресенье, в 11 часов утра. На 1 плюс 1. Не пропустите. Да, лизнул, выпил, куснул, да. Самый популярный стандартный метод. так, Про текилу, Дима, давай, ну ты как человек, который был действительно в городе, там текила и точно видел, как это пьют, поэтому мы сегодня решили, вот в фильмах постоянно все смотрят, как пьют текилу, вдруг решили попробовать, мы решили показать, как это правильно делать, но, ребят, сразу предупредим, что здесь у нас вода, у нас же утреннее шоу, поэтому, поэтому, чтобы доказать, что это вода, мы сейчас залпом, да, хотите? Я же не дурак, текилу 40 градусов пить. Вода, вода, действительно. А поэтому просто покажи нам схематически, как это делать. Ну что, ну поехали. Вот. Эм, что что делаем? Самый популярный метод это, конечно же, лизнул, выпил, уснул. Классический, да? Потому Классический, что многие в... путают. Да. Конечно, можно использовать лимон, потому что лайм у нас очень дорогой. Но в Мексике, естественно, в ходу лайм. То есть, лайм, нет. да? Кстати, друзі, про текілу. Текіло, Значит, текіло це мексиканський алкогольний напій. Ну, по суті, самогонка мексиканська. Місяць 38-40 градусів. Виготовляється у нас блакитної агави та цукру. З блакитної агави ти якраз там губав, да, так, ванці. Да, так, і тіщий язик очень похож. На Існує кілька видів текіла, вони витримкою. Срібна, золота мають найменшу витримку, лише кілька тижнів, а найсмачніша текіла витримана в дубових бочках близько п'яти років. Це вот така текіа для гурманського. Ідеально тебе. похожа на серебряну текілу. Текил. Значит, э, текила, наливается текила, А там вон, дурачи, э, дешево, дорого в Мексике. В Мексике дешевая, у нас, конечно, это элитный напиток. А там это у них когда, как, как, как у нас ну, обычно водка. Представьте, в 5-литровых канистрах подходишь, покупаешь, понес домой. Как, На разлив. Да. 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 как квас раньше. В желтых бочках. Лимон. Ты лимон. Так, лимон, Людочка, давай. Ты будешь с нами пробовать? Ну, естественно. Но это все равно вода. Ну, как бы, давай. чтобы схематически давай. ты понял. Друзья, а, это мы, как бы, не да, то, да. по, чтобы показать, что там надо пить, а просто, ну, действительно, это э, народная соль. традиция Мексики, поэтому интересно, как это они все делают. Ой, а крупную такую треба брать, Любая, любая подойдет. Просто Дима взял такую, знаешь, для, для того, чтобы в ванной делать эти массажи, такую взял соль. Дальше смазываем руку. Так, чекай, посолить треба, так? Смазываем руку. Нет, смазываем руку, подожди. смазываем руку, хорошо. И солим. Смазываем. А, потом солим. Солим. Значит, друзья, запоминайте. Я думаю, что в украинских селах сегодня попробуют то же самое, просто самогонка обычной нашей. А далі? О, Русський, посолили. Кума, кума, лайман знайшов, будем буряком мазати. Буряком намазали, посолили. Так. Ну а дальше лизнул. Лизнул. Да. Выпил водичку. Угу. Ну ладно, давайте. И пусну. От воды, конечно, удовольствие не дуже получится. Но... Ну, честно кажучи, таке такая собі. Напевно, тому що замість текіли вода. Ну да. Ну. И заел, да? Да. Все. Тут очень просто, друзья, запомнили? Теперь будете знать. Есть один еще очень интересный. Слушай, момент. Дима, ну мог бы и текилу, честно говоря, принести? А -а -а. Уже, ладно, сказали бы зрителям, что вода, а там будет. Бы... Сы Есть сываток, еще куда? так называемый метод, называется бандера. Бандера это в переводе с, испан... с испанского флаг. Да ладно, да. да. бандера, в них действительно называется это да. сок. Испанский а язык. Скажи, ты смешиваешь ну, смешиваем апельсиновый и томатный И томатный сок? сок. Добавляем соли немножко. Ты, ты серьезно сейчас? Да. Займем? Апельсиновый и томатный сок. И добавляем перца. А, ой, класс! Да. На... Что ты бен? Это первый компонент. И Напомнил сюда текилу? Второй компонент это, конечно же, текио. И третий компонент. Мы должны выдавить вообще-то сок лайма. Но у нас лайм дорогой, мы экономим. Куда, кризис. Да, да. Выдавливаем в любую емкость. Отдельно. Ага. То есть э, текила, смесь апельсинового и томатного сока с перцем и солью и по сути э, лимонный фреш. Да. Вот. А? Вообще-то это должен быть лайм, потому что э, цвет этот зеленый как бы считается по этой легенде. А и получается как флаг Мексики. Да. Мы наливаем. Якобы зеленый лайм, да. белую текилу. Якобы текила у нас. И вот третий компонент это... И это получается флаг Мексики. Флаг Мексики, да. Потом это все можно смешать. Как, опять смешивать? А можно выпить просто последовательно. Сначала томатный сок, потом текилу, потом лайм. Ну подожди, не томат, томатный с апельсином. Томатный с апельсином, с перцем и солью, конечно. Что-то я сомневаюсь. что-то. Наверное, вкусно должно быть с перчиком. Кстати, неплохо. Кстати, Вы знаете, знаете, неплохо. называется я не ожидал этот компонент сангрита сангрита ее используют еще даже без лимонного сока то есть ты можешь просто а. глоточек сангрита и потом текила потом глоточек класс сангрита. слушай ну э, ладно ребят ну потом когда-то в вечернем эфире с неданком мы попробуем действительно настоящую текилу а у нас есть подарок который мы разыграем дайте тебе что это такое да рассказать. это из Мексики еженедельник записная книжка которая сделана из пальмовых листьев Ух, ты серьезно? и мы подарим ее, ее тому кто правильно ответит на вопрос Ну, ответ на него можно узнать только в нашей программе в 11:00 утра в воскресенье на 1 плюс 1. И вопрос от появится на официальной страничке в Фейсбуке э с Неданка 1, 1». Все, друзья, вот такой классный подарок от Димы Комарова, щоденник з Мексики отримаєте. Я думаю, що хтось з наших глядачів, хто буде знає. В 12:00 утра в воскресенье вопрос появляється на Все. сайті. Так, тож друзі, слідкуємо в неділю об 11 11:00 світ нагорі з Дмитром Комаровим. Димо, тобі дякуємо. Е я б тебе ще обіняв, якщо б ти справжню таке виплив, а так просто дякую. Дякую. Дима Комаров, не пропустите. До встречи.